Всем привет, друзья! Наверное, все вы знаете, что такое Ice Bucket Challenge. И я вкратце расскажу, что это такое. Нам кидают вызов. И в моем случае это канал Sansa Sparkle, Залудиана. Мы должны облиться ведром холодной воды. Но ведра у меня нет. И убиваться будем вот таким вот красным тазиком. И я буду набирать воду, чтобы видеть, что она холодная. Чтобы там не было каких-то претензий, что она была теплая. Так, оператор, иди сюда. Вот мой кран, вот синяя, вот красная. Синяя, я слышал, холодная, я ничего не крутил. И играть будем прямо при вас. господи. Итак, мы просто с много, не мало, пол тазика, даже чуть-чуть больше. Так, ставим тазик сюда. Э, иди сюда. Ой, ты не весьма... смотришь. Так, и вот у нас, не снимай меня, прям так. Вот наше дело. Сейчас мы его выбьем. И где буду его выбить там. Ну, вот тут давай будем выбивать. Э, так. О, господи, как выдержал Так. Более-менее, ребята, да, не особо много у нас получилось, конечно. Вообще не получилось. А, много блин да, снимать у меня сейчас. Так. Ну что же, начнем. О, господи, мой потолок меня что-то немного пугает. Так. Ну что ж, поехали. Фу! <звы> самом деле, друзья, это не так страшно, как может показаться на первый взгляд, но немного холодно, но это привыкаем, не снимайте так близко оператор. Это не особо холодно, первый пару секунд холодно, а так нормально. В общем, все, друзья, на этом мы заканчиваем. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока! И по правилам этого конкурса, этого челленджа, я должен кинуть вызов трем своим друзьям. Я кидаю этот вызов Диме с канала Демона и гранд Геймеру. Зовут его мальчика Саша. И Голдену. Ссылки, если будут в описании, ну все, ребят, всем спасибо, ставьте лайки, всем пока.